События. Время московское. В 19:15 художественный фильм «Старые клячи». В 21:50 Мегалото. В 22:00 события. Время московское. Алек Болдуин в боевике «Тень» в 22:35. В 0:35 Дэвид Каррадайн в приключенческой комедии «Пушечное ядро». Более подробную информацию о наших передачах вы сможете узнать на нашем сайте в интернете. Оставайтесь с нами на ТВЦ.